Тач, Тащ! Спокойствие. Нам надо проголосовать сейчас. Это очень важное дело. Итак, давайте, кто, вот сейчас поднимают руки, кто за то, чтобы перечислять взносы за компремонт дома нашего в общегородской фонд? Поднимите руки, пожалуйста. Настенька, посчитайте. Карандашик. Да. Верните. Раз, два, три. Двадцать пять. отлично. А теперь, товарищи, кто за то, чтобы открыть счет в банке и перечислять деньги за капремонт нашего дома в него? Поднимите руки. Раз, два, три. Эх. Опять 25. Опять 20? Да. Слушайте, ну, это ничья получается, да? А ну. что же делать-то? А -а -а. Геннадьевич, а вы же сами не проголосовали. А я воздержался почему? А я решил всерьез разобраться с этим вопросом. И сегодня, кстати, вас, Настенька, я прошу пусть собрание остаться. Поможете? Товарищи, все свободны. Спасибо большое. Еще раз соберемся недельки через две. До свидания. Ну что, пошли.